Я за то, чтобы, конечно, такой институт, как Банк Развития, был у нас в Украине, уже более 11 лет, как обсуждается эта тема. Но я бы хотел предложить начать с малого. Что такое малое? Это в соответствии с действующим законодательством, в частности о законе, об институтах совместного инвестирования, поевых и корпоративных инвестиционных фондов, запустить венчурные... Недиверсифицированные закрытые инвестиционные фонды, которые бы работали на принципах государственного частного партнерства и э, которые бы фактически были фондами прямых инвестиций. Самое страшное, для нас у нас абсолютно упали э, капитальные вложения. Капитальных инвестиций нету. Поэтому в соответствии с действующим законодательством допускается 25% таких фондов участие государства, 75% это частный капитал. Поэтому мое предложение на базе хотя бы трех областей, Днепропетровской, Запорожской, Харьковской, запустить пилотные проекты по впроваджению э, таких э, механизмов, как институты совместного инвестирования, тем более Заинтересованность со стороны международных доноров есть. Мы с Владимиром Панченко встречались в американской торговой палате. Они даже создали центр там по реализации проектов, связанных с государственным частным партнерством. И президент этой палаты как раз очень заинтересовался еще одним таким направлением, как институты совместного инвестирования и фонды прямых инвестиций. Тем более, что в 2003 году при технической поддержке USAID был принят, подготовлен и принят в Верховной Раде закон об этих институтах совместного регистрирования.